Я футболист, а мама футболист, а мама. А мама? А куда уехали? Попробуй на вкус-то. Поближе надо. Коль, давай еще раз. Пробуй сладкий. Сейчас вот так делаю. Так, Вот давай вот. Йо, у нас костер как горел. Йо, я пошел тушить. Ты чего? Хлеб нажарил? Дай посмотрю. Эй, класс, держи. О, а тут-то вообще вкусняшки. Смотрю. Это не Коль. Вкусно? Да. Дай, Коля, отведай. А вы да нет. Подойди, кое-что Конечно. скажу. Смотри. С детства помним. Теперь с этой стороны откусывай. Потом чуть туда ты с ним. Что страшно, если польешь? Конфетку или баранку? Лёш, твоя очередь. Я еще и со стулом сейчас Я сюда. Все.